В доме кузнеца нож из палки. Буквально это выражение означает, что там, где живет кузнец, то есть человек, который делает металлические инструменты, пользуются деревянными ножами. En casa del herrero, cuchillo de palo. Literalmente, la expresión significa que donde vive un herrero, una persona que hace herramientas de metal, utilizan cuchillos de madera. Деревянный нож, прямо скажем, не очень хорошая вещь. Он не будет хорошо резать мясо, не будет хорошо резать овощи. Одним словом, деревянный нож режет плохо. Un cuchillo de madera, pues no es muy bueno. No va a cortar bien la carne, no va a cortar bien las verduras. En definitiva, un cuchillo de madera corta mal. В доме кузнеца нож из палки. Буквально это выражение означает, что там, где живет кузнец, то есть человек, который делает металлические инструменты, пользуются деревянными ножами. En casa del herrero, cuchillo de palo. Literalmente, la expresión significa que donde vive un herrero, una persona que hace herramientas de metal, utilizan cuchillos de madera. В доме кузнеца нож из палки. Это, конечно же, немного иронично, что в доме кузнеца ножи из дерева и плохо режут. En casa del herrero, cuchillo de palo. Es un poco irónico que en la casa de un herrero los cuchillos sean de madera y corten mal. Деревянный нож, прямо скажем, не очень хорошая вещь. Он не будет хорошо резать мясо, не будет хорошо резать овощи. Одним словом, деревянный нож режет плохо. Un cuchillo de madera, pues no es muy bueno. No va a cortar bien la carne, no va a cortar bien las verduras. En definitiva, un cuchillo de madera corta mal. В доме кузнеца нож из палки. Буквально это выражение означает, что там, где живет кузнец, то есть человек, который делает металлические инструменты, пользуются деревянными ножами. En casa del herrero, cuchillo de palo. Literalmente, la expresión significa que donde vive un herrero,
una persona que hace herramientas de metal, utilizan cuchillos de madera. В доме кузнеца нож из палки. Это, конечно же, немного иронично, что в доме кузнеца ножи из дерева и плохо режут. En casa del herrero, cuchillo de palo. Es un poco irónico que en la casa de un herrero los cuchillos sean de madera y corten mal. Фраза «в доме кузнеца нож из палки» означает, что некий человек является специалистом в какой-то области, но не применяет свои знания или опыт к себе самому. En casa del herrero, cuchillo de palo significa que una persona es especialista en algo, pero no aplica sus conocimientos o experiencia a sí misma. Деревянный нож, прямо скажем, не очень хорошая вещь. Он не будет хорошо резать мясо, не будет хорошо резать овощи. Одним словом, деревянный нож режет плохо. Un cuchillo de madera, pues no es muy bueno. No va a cortar bien la carne, no va a cortar bien las verduras. En definitiva, un cuchillo de madera corta mal. Фраза «в доме кузнеца нож из палки» означает, что некий человек является специалистом в какой-то области, но не применяет свои знания или опыт к себе самому. En casa del herrero, cuchillo de palo significa que una persona es especialista en algo, pero no aplica sus conocimientos o experiencia a sí misma. Человек может быть настоящим специалистом в какой-либо сфере, но иногда у него самого возникает масса проблем, связанных как раз-таки с этой сферой. Una persona puede ser muy experta en algún tipo de trabajo, pero algunas veces tienen muchos problemas relacionados con eso en su vida personal. В доме кузнеца нож из палки. Это, конечно же, немного иронично, что в доме кузнеца ножи из дерева и плохо режут. En casa del herrero, cuchillo de palo. Es un poco irónico que en la casa de un herrero los cuchillos sean de madera y corten mal. Человек может быть настоящим специалистом в какой-либо сфере, но иногда у него самого возникает масса проблем, связанных как раз-таки с этой сферой. Una persona
puede ser muy experta en algún tipo de trabajo, pero algunas veces tienen muchos problemas relacionados con eso en su vida personal. Представь, что у тебя есть друг-механик. Он занимается ремонтом автомобилей, и, как видно, механик он неплохой, так как его клиенты всегда очень довольны. Imagina que tienes un amigo que es mecánico. Se dedica a reparar coches. Debe ser un buen mecánico porque sus clientes están muy contentos. Фраза «в доме кузнеца нож из палки» означает, что некий человек является специалистом в какой-то области, но не применяет свои знания или опыт к себе самому. En casa del herrero cuchillo de palo significa que una persona es especialista en algo, pero no aplica sus conocimientos o experiencia a sí misma. Представь, что у тебя есть друг-механик. Он занимается ремонтом автомобилей, и, как видно, механик он неплохой, так как его клиенты всегда очень довольны. Imagina que tienes un amigo que es mecánico. Se dedica a reparar coches. Debe ser un buen mecánico porque sus clientes están muy contentos. Представь, что у тебя есть друг-механик. На эти выходные вы договорились поехать с ним порыбачить на озеро. Imagina que tienes un amigo que es mecánico. Este fin de semana habéis quedado para ir a pescar a un lago. Человек может быть настоящим специалистом в какой-либо сфере, но иногда у него самого возникает масса проблем, связанных как раз-таки с этой сферой. Una persona puede ser muy experta en algún tipo de trabajo, pero algunas veces tienen muchos problemas relacionados con eso en su vida personal. Представь, что у тебя есть друг-механик. На эти выходные вы договорились поехать с ним порыбачить на озеро. Imagina que tienes un amigo que es mecánico. Este fin de semana habéis quedado para ir a pescar a un lago. Твой друг приезжает, звонит тебе, ты садишься в машину и понимаешь, что она в ужасном состоянии. Tu amigo llega, te llama, te montas en el coche y te das cuenta
de que está hecho un desastre. Представь, что у тебя есть друг-механик. Он занимается ремонтом автомобилей, и, как видно, механик он неплохой, так как его клиенты всегда очень довольны. Imagina que tienes un amigo que es mecánico. Se dedica a reparar coches. Debe ser un buen mecánico porque sus clientes están muy contentos. Твой друг приезжает, звонит тебе, ты садишься в машину и понимаешь, что она в ужасном состоянии. Tu amigo llega, te llama, te montas en el coche y te das cuenta de que está hecho un desastre. Твой друг приезжает, и ты замечаешь, что его машина находится в ужасном состоянии. Зеркало заднего вида прикреплено изолентой, краска поцарапана. Tu amigo llega y te das cuenta de que está hecho un desastre. Tiene el retrovisor sujeto con cinta aislante, la pintura está estropeada. Представь, что у тебя есть друг-механик. На эти выходные вы договорились поехать с ним порыбачить на озеро. Imagina que tienes un amigo que es mecánico. Este fin de semana habéis quedado para ir a pescar a un lago. Твой друг приезжает, и ты замечаешь, что его машина находится в ужасном состоянии. Зеркало заднего вида прикреплено изолентой, краска поцарапана. Tu amigo llega y te das cuenta de que está hecho un desastre. Tiene el retrovisor sujeto con cinta aislante, la pintura está estropeada. Твой друг приезжает, и ты замечаешь, что его машина находится в ужасном состоянии. Двигатель его машины издает очень странный звук, одно окно толком не закрывается. Tu amigo llega y te das cuenta de que está hecho un desastre. El motor hace un ruido muy raro, hay una ventanilla que no cierra bien. Твой друг приезжает, звонит тебе, ты садишься в машину и понимаешь, что она в ужасном состоянии. Tu amigo llega, te llama, te montas en el coche y te das cuenta de que está hecho un desastre.
Твой друг приезжает, и ты замечаешь, что его машина находится в ужасном состоянии. Двигатель его машины издает очень странный звук, одно окно толком не закрывается. Tu amigo llega y te das cuenta de que está hecho un desastre. El motor hace un ruido muy raro, hay una ventanilla que no cierra bien. Твой друг приезжает, и ты замечаешь, что его машина находится в ужасном состоянии. Его машина находится в плачевном состоянии. Tu amigo llega y te das cuenta de que está hecho un desastre. El coche está hecho una pena. Твой друг приезжает, и ты замечаешь, что его машина находится в ужасном состоянии. Зеркало заднего вида прикреплено изолентой, краска поцарапана. Tu amigo llega y te das cuenta de que está hecho un desastre. Tiene el retrovisor sujeto con cinta aislante, la pintura está estropeada. Твой друг приезжает, и ты замечаешь, что его машина находится в ужасном состоянии. Его машина находится в плачевном состоянии. Tu amigo llega y te das cuenta de que está hecho un desastre. El coche está hecho una pena. Тогда ты говоришь своему другу: «Ты же механик, а у тебя машина в таком состоянии». На что твой друг отвечает: «Ну ты же знаешь, в доме кузнеца нож из палки». Entonces le dices a tu amigo, ¿eres mecánico y tienes el coche así? Tu amigo contesta, ya sabes, en casa del herrero, cuchillo de palo. Твой друг приезжает, и ты замечаешь, что его машина находится в ужасном состоянии. Двигатель его машины издает очень странный звук, одно окно толком не закрывается. Tu amigo llega y te das cuenta de que está hecho un desastre. El motor hace un ruido muy raro, hay una ventanilla que no cierra bien. Тогда ты говоришь своему другу: «Ты же механик, а у тебя машина в таком состоянии». На что твой друг отвечает: «Ну ты же знаешь, в доме кузнеца нож из палки». Entonces le dices a tu amigo, ¿eres mecánico y tienes el coche así? Tu amigo contesta, ya sabes,
En casa del herrero, cuchillo de palo. Твой друг отвечает: «Ну, ты же знаешь, в доме кузнеца нож из палки». Этим он говорит, что да, он механик, хороший механик, но не уделяет внимания своей машине, не чинит свою собственную машину. Tu amigo contesta, ya sabes, en casa del herrero, cuchillo de palo. Quiere decir que sí, que es mecánico, un buen mecánico, pero no presta atención a su coche, no arregla su propio coche. Твой друг приезжает, и ты замечаешь, что его машина находится в ужасном состоянии. Его машина находится в плачевном состоянии. Tu amigo llega y te das cuenta de que está hecho un desastre. El coche está hecho una pena. Твой друг отвечает: «Ну, ты же знаешь, в доме кузнеца нож из палки». Этим он говорит, что да, он механик, хороший механик, но не уделяет внимания своей машине, не чинит свою собственную машину. Tu amigo contesta, ya sabes, en casa del herrero, cuchillo de palo. Quiere decir que sí, que es mecánico, un buen mecánico, pero no presta atención a su coche, no arregla su propio coche. Тогда ты говоришь своему другу: «Ты же механик, а у тебя машина в таком состоянии». На что твой друг отвечает: «Ну ты же знаешь, в доме кузнеца нож из палки». Entonces le dices a tu amigo, ¿eres mecánico y tienes el coche así? Tu amigo contesta, ya sabes, en casa del herrero, cuchillo de palo. Твой друг отвечает: «Ну, ты же знаешь, в доме кузнеца нож из палки». Этим он говорит, что да, он механик, хороший механик, но не уделяет внимания своей машине, не чинит свою собственную машину. Tu amigo contesta, ya sabes, en casa del herrero, cuchillo de palo. Quiere decir que sí, que es mecánico, un buen mecánico, pero no presta atención a su coche, no arregla su propio coche.